Важный момент в монтаже камина – это пол. Он должен выдерживать каминную топку и все конструкции. Иногда для уверенного удержания достаточно магазинных ножек или дополнительно делается усилитель. Потом создается каркас тепловой камеры, в которой внутри выкладывается пожаробезопасной базальтовой ватой. Отражатель направлен внутрь. Также теплоизолируется дымоход и каналы теплоотвода в другие комнаты. При сборке камеры предусматриваются места для решеток обдува топки внизу и вверху. Так тепловая камера выглядит внутри. Далее начинается облицовка пожаробезопасным гипсокартоном под окончательную отделку. Камера внутри тщательно теплоизолируется. Здесь очень много нюансов. Также проходит теплоизоляция и теплоразводка. В этом процессе очень много всяких нюансов, которые знают только опытные профессионалы. Хотите профессиональный монтаж теплооборудования? Обращайтесь